остановилась актрисы эра. Печаль и горе вновь пришло. Актриса Кузьминична Вера театра также и кино. Очередной некролог с текстом, который раз читаю я. В кино, в театре с классным блеском играть старалась друзья. Она ушла, свой след оставив, потомкам молодым уже своим талантом приукрасив, все свойственно в ее лице. Пройдя путь испытаний в жизни, все, что достигла, все смогла. Актриса, патриот отчизны, в последний путь она ушла. Прозрачный воск слезой скатился вниз с догорающей свечи. Опять вдруг кто-то прослезился. Могила, памятник, цветы. Спасибо, что была и будешь. В сердцах останешься навек. Другую жизнь в себе колдуешь. Там, где в пространстве звездный блеск. Спасибо тебе, Вера Кузьминична Васильева. Тебе низкий поклон до земли. От нас, от всех, от поклонников, от друзей, от родных и близких. Спасибо тебе за все, что ты сделала для кинематографа, для театра, для всей страны. Спасибо тебе большое.